Я снимаю остров для Юли. Юля сказала, я уплываю. Прощайте все, я уплываю на этот остров. Но, к счастью, она не уплыла. Остров невезения, потому что классно. Вот так вот. Здорово, бесподобно. Сейчас ветер тучи нагоняет, но на улице очень тепло и приятно. Так здорово. А они здесь играют в мячик. Никак не остановятся. Им здесь нравится. Ну, играют во дворе у себя прямо. Ну что, будем собираться, да? Надо, а то Катька там с котами не справится, с кошками. Давай. Тихо ты. Про кошек, про этих. Там ее задолбают. Ладно, уезжаем, давайте. Девчонки, играть в мячик можно и во дворе, не обязательно здесь. Девчонки, в мячик можно играть и во дворе. Все, а на озере нам уже делать нечего, некогда уже, надо домой. Пора домой, как Паша пел наш. Да, все. 13. Раз, два, три. Окунись. Кидай мяч. Бросай мячик. Я думаю, так надо говорить, да? Заходите. Одевайтесь, Юля. Все, Юлечка. Сама себе Юлечка. Ну все.